Kia Sorento такая ерунда. Появился свист. Он там будет дальше во время движения, он более явный. Это свистит прокладка впускного коллектора пробита. Как это можно проверить? Проверить это можно легко. Прикрыв вход, оно начинает сосать. Когда даешь газ, оно выдувает и свистит. Когда ты открываешь здесь, оно начинает засасывать. Как перед делами. А оно должно просто глохнуть. Под это дело я купил прокладку PMC. Вот она вырублена из такого материала, на котором написано Made in USA. Где бы тут показать? Вот Made in USA. Она очень дешевая. Так. И вот такие 4 прокладки тоже PMC-шные, тоже не дешевые. И на всякий случай купил себе вот такой вот ролик. Один выбер какой-нибудь самый такой. Хотя они у меня в нормальном состоянии, их проверял. Но на всякий случай я заказал. Что-то не по фокусу. Вот GMB ролик. Они нормальные. У меня вот один стоит, он уже пробежал, наверное, километров 1010, и он, я недавно его проверял, он в довольно-таки хорошем состоянии. Никаких, то есть он не высох. Вот, потому что я менял на подшипники такие ГПЗ и НСК, по-моему, подшипники. Вот, они все сохнут. А этот нормально держит. Значит, его код. Вот его код. Так. Значит, чтобы добраться, я снял топливный аккумулятор, естественно. Снял фланец, слил вот там, он канистр стоит с охлаждайкой. Снял фланец, который идет на, значит, охлаждайку. Чтобы добраться там до одного болтика, отстегнул вот это вот. Он прямо там болтик впускного. Снял вот эту мягкую глушилку. Так. Все, отсоединил тут от ЕГР, тут открутил. И, собственно, термос можно уже снимать. Он держится чисто на резинках. После этого можно будет на резинках, в смысле на шлангах. Шланги, когда снимутся, еще сольется охлаждайка. Вот эти вот шланги. И вот это вот шланг. Вот. И после этого, как сниму, можно будет открутить уже полностью впускной и снять. Да, вот. Как-то включить свет. Вот видно кусок прокладки. Нужно выдавило. Значит, все. Термос висит, я его не отсоединял на шлангах. И все можно уже снимать.
А вот в каком состоянии прокладка. Вот она вот в этом месте и свистела. Это не я ее покоцал, это она так стояла. И тут ее выдавило. Вот марка прокладки, я не знаю. По-моему, это... Не знаю, нужно по коду посмотреть. Значит, болт, который держит вот эту вот штуку, находится здесь. Собственно, по этому каналу идет выхлопные газы во впускной коллектор. Сейчас откручиваем. Значит, фишка какая. Вот эти вот прокладки, они подходят, собственно, то, что нужно. Вот, возьмем вот такой вот металл, размерим, вырежем две прокладки. Вот, значит, в итоге прокладочка. И вот, что я вырезал, штука. Так вот становится и зажимается. Вот. Так, теперь, значит, получилось нормально, все прекрасно, вообще лучше некуда. Теперь мне нужно вот это сделать. А это сделать проблематичнее. В том плане, что нужно как-то отцентровать отверстие. Попробую сделать эту заглушку на резьбу. Вдруг получится. Кажется, что что-то пойдет не так. Так, вот что получилось. Сейчас попробуем выбрать центр. Сейчас опять. В общем, пока я нарезал резьбу, сейчас я, значит, прижму болтом и обведу по-нормальному, чтобы попасть, ну, чтобы была соосность. Так. Так вот. Вот. Теперь я... Метка вообще абсолютно в другом месте, короче, которую я ставил тогда. И
резьба получилась хорошая. Теперь попробуем сделать второй. Ну вот, я просверлил. Посмотрим на соосность. Так, соосность присутствует. Теперь буду вырезать. Так. Сейчас только обведу еще раз, чтобы лишнего не хапнуть. Так, теперь что делать с прокладкой нам? Соосность не совпадает. Асбест. Вот так можно бомбануть. Или так. Подумаем. Такая вот штука получилась. Бомбану я прокладки с металлоасбестом. Сейчас, наверное, не видно, потом сниму, наверное, айфоном со вспышкой. Но общий смысл в том, что все, соосность совпала, все зажалось, все превосходно. Сейчас буду собирать, значит, перед. Вот этот вот самовар мы выкидываем, возьмем только резинку, чтобы соединить две части.
общем, я все соврал. Теплообменника нету, трубки там сзади нету. Вместо этого стоит вот это вот загогулина. Так, прокладку я поменял. Здесь стоит вот такая вот заглушка на гайках. Там прокладочка новенькая стоит. Значит, охлаждайку я уже залил, поездил. И там стоит с резьбой заглушка, прокладка вырубленная. Вот. Ну, в принципе, все. Естественно, после замены свист пропал. И двигатель теперь не сосет, а сразу глохнет.